Почему школа миротворцев? Мы за несколько месяцев работы, поездив по разным городам Донецкой и Луганской областей, столкнулись с непониманием того, что происходит в корне, что называется. Потому что когда задаем вопрос о войне, мы все время сталкиваемся с разговорами по поводу того, кто виноват. То есть возникает тема, Взаимных обвинений, правителей, ДНР, ЛНР, кого угодно, но очень редко кто-то задает вопрос, типа что делать. Вот давайте поговорим по поводу того, что делать. Я думаю, что у вас у людей с опытом непосредственно, и вы здесь, в этой теме, варитесь, есть свое мнение по этому Для того, чтобы нащупать этот вопрос, вернее, ответы на этот вопрос, что делать. Мы постараемся сегодня выстроить отношения в следующем ключе. Не говорить о том, почему война. А что значит вот эта война для каждого из нас? Какая у нас есть цель? Чего мы хотим добиться? И жалко, что нет вот этого бывшего ДНРовца, надеемся, что бывшего, да? Наверное, у него тоже была какая-то цель, и ему есть что-то сказать. Ну, в дальнейшем мы об этом поговорим. И понять, какие эти цели, моральные, Реальные, конструктивные, неконструктивные. Вот для этого мы сегодня и собрались. Я не буду давать специально кому-то слово. Я сначала спрошу. А кто хочет дать голос? Вообще, какая цель того, что сейчас происходит? Какая цель каждого из нас? Участие в этих мероприятиях. Привела українську армію саме на Донбас. Адже багато позиціонують українську армію, як фашисти чи людей, які прийшли з Заходу. Насправді в наших рядах люди зі сходу, Заходу. Ми виправляємо російською, українською мовою. Ми переважній більшості православних християн. Ми, власне, кажучи на своїй землі, ми воюємо з тими людьми, які незаконно взяли зброю в будь якій країні світу. Людина, яка незаконно взяла руки зброю, вважається терористом. Терориста знищує. Ці люди зараз да, незаконно взяли зброю в своїй країні. В країні, яку ви, кордони якої визнали всі держави світу. Напевно, треба не лише з тими людьми воювати, а спробувати відкритий ворог. Що ви не побачили? Ви маєте в вивозі іншу сторону, Ми не завжди можемо перемогти артилерією або танками. Маємо їм відкрити, відкрити очі, те, що відбувається. Бо тобто, насправді, коли спілкуєшся з людьми, зі мною дивуються, що серед нас є росіяни, українці, пам'яті, мова кажучи, білоруси, не дивуються, як вони бандеються, ні, насправді. Всі люди різні. Ми на своїй землі, ми єдиний народ. Ми українці. І вони так само українці. Вони це зрозуміти. Вони не, не, не якісь там росіяни там, чи ще щось. Вони народ України. І вони мають скласти зброю і своїх, своїми ж силами виграти тим бандитів, які їх підбурюють. Напевно, ця металлату стукатися до людей. Дякую. Ви почався, давайте час. Якщо перший подав сигнал, то... ми будемо говорити на будь-якому котів. мы христиане, и наша задача также сама была установление мира. И мы месседж такой, ну, как бы нашей команды всей, что мир придет вот сюда не через оружие, а через мир в, сердца, в сердцах людей. Когда у людей будет мир друг с другом в сердцах, будет мир. Оружие нужно для отражения агрессии. И тому, ну вот, поэтому мы помогаем гражданскому населению. В тех освобожденных регионах, которые остаются в тылу украинской армии, помогаем старикам, помогаем детям, помогаем инвалидам, больным, привозим им помощь. И наше общение и наши, допустим, возможности, которые волонтерские пункты мы открываем в освобожденных городах, позволяют показать, что вот, вот, армия пришла, она выполняет свою задачу, вот простые люди, украинцы, которые объединяются как волонтеры помощи, показывают свою любовь, что мы не, никакой агрессивности у нас нет к жителям Донбасса, никакого антагонизма нету. Реально они лишены информации всей. Вот пример по Углегорску. Мы помогали до захвата города. У нас был волонтерский пункт там. Мы возили туда помощь раз в два-три дня, привозили там порядка двух-трех тонн продовольствия, и раздавали медикаментов. Люди, когда подходят и начинают общаться, у них нет никакой информации. У них радио нет, газет, нет, телевидения нет. Них, просто, Дайте какую-то бумажку почитать. Когда они подходят, спрашивают, откуда вы, волонтеры представляются, я с Тернополя, я с Александрии, я с Киева, я с Харькова. Люди удивляются, потом спрашивают, кто у вас начальник, потом спрашивают вас послал, за какие деньги спрашивают. Потом спрашивают, а ты откуда, как у вас в своем городе, там славянский или в и потом они плачут, чувствуя свою какую-то обманутость. И даже сейчас люди, которые остались в Краматорске, с которыми мы работали, у нас есть такой опыт, они все-таки выходят с нами на связь и пытаются приехать сюда, потому что здесь есть пенсия, здесь есть какое-то устройство, есть здесь какая-то помощь и любовь к ним. И они потихоньку или приезжают в Киев, или приезжают в Харьков, вот, где они контактили с волонтерами с нашими. Есть кто на Западную Украину переехал. Эвакуировалось через захваченную территорию. И вот тогда, вот, если мы будем работать в клуб, вот так вот с местным населением, показывая свою любовь от простых украинцев со всех регионов, у нас не будет предателей, не будет каких-то информаторов, наводчиков и так далее. И будет мир. А так, если мы не будем работать с, тыловой, с тыловым населением, они будут всегда ждать, когда все-таки украинскую армию прогонят. У них не будет сознания меняться. Вот я, как волонтер, свою задачу вижу в этом, Мы будем так делать и буду приближать этот мир. Они будут звонить своим сыновьям, которые воюют на стороне террористов, и говорят, да вот освободили Славянск, восстановили город, вот вос, освободили Краматорск, у нас все нормально, троллейбусы ездят люди живут, продукты есть, пенсии получают. Что ты там, сыночек, делаешь? Это будет приближать победу. Спасибо. Игорь, скажите, а, вы согласны с таким постановлением, что добро должно быть с кулаками? Если это агрессия с кулаками. <клышленный> Если я как христианин, хотя есть в Библии место, что подставь вторую щеку, <клышленный> и, и блаженные миротворцы, я считаю, что если ну, это крайняя позиция, допустим, такое добро делать, чтобы поснимать замки с квартир. Ну, замки же мы ставим на квартирах, на дверях. Мы же зачем-то закрываем их. Замок это армия это замок, который не дает взламливаться плохим людям к нам домой. Я только так это вижу. Спасибо. Валентин Николаевич, у вас явно есть что сказать человек хочет начать с вопроса. У нас сейчас э, кто видит такие вопросы? Сначала это анонсировалось, что это будет визуальный вопрос. Это действительно так? Нет, это не, технически не получилось, но будьте уверены, что увидят практически все города Украины. У нас идет да, запись громадского обращения. Да, Краматорская, да, Краматорская Крамат онлайн-стрим сейчас идет по Фейсбуку. Мы очень много групп закинули вчера сообщения, анонс и вконтакте и фейсбук и твиттер тоже работают сейчас да, онлайн. Мы, мы ожидаем цвета как оператор в данном случае выступает мы ожидаем вопросов да. Да. тогда два момента мы давно переросли понятие антитеррористической операции оно еще продолжает жить но все большее и большее больше количество людей приходит к выводу, что на востоке Украины идет война. Война пока никем не объявлена и война, которую признают только те люди, которые в ней участвуют, в своей Второе. За месяцы противостояния мы убедились. Решение вопроса целостности Украины исключительно военным немцам невозможно. Интенсивность боевых действий, она, если взять только военные направления решения этого вопроса, она не только не будет уменьшаться, она будет постоянно возрастать, потому что столкнулись два военных потенциала, военный потенциал Украины. И военный потенциал России, который подпитывается и российские наемники, и сепаратистски настроенные граждане Украины, и регулярные российские войска, которые находятся на нашей территории. Военный потенциал России и Украины несопоставимы, и просто продолжение этой войны будет приводить уничтожению людей без ответа на вопрос, какие цели войны. То, что вы взяли на себя инициативу как раз ответить на этот вопрос, то за что воюет, наверное, это очень важная инициатива, потому что любая политика, предназначение политики, это достижение компромисса. Или это искусство компромисса классическое вот четко до сегодняшнего времени непонятно а. что хочет Кремль б. непонятно что хотят пусть марионеточные, но лидеры и у Луганской народной республики и Донецкой народной республики дело в том, что если не понять цели их есть тогда очень трудно найти взаимоприемлемое решение для прекращения войны. Мне кажется, именно отсутствие четко выраженной цели или названной цели является главной проблемой реализации минских договоренностей. Каждая из сторон относится к действиям другой стороны с недоверием каждая из сторон считает, что это временная передышка, за которой последует наращивание боевых действий. Мы ждем в ближайшие дни по заверениям или по некоторым словам донецких руководителей возобновления наступления на Артемовскую и Мариупольскую направлении. Соответственно, готовимся к такому наступлению, готовимся как вооруженные силы противодействовать этому наступлению. Это первый тезис. Поэтому то, что начала действовать делать украинская миротворческая школа в вашем лице, оно для нас очень важно армия – это инструмент политики, но инструмент политики армия состоит из людей, у которых есть голова на плечах, которые тоже думают, и которые тоже должны четко понимать как раз свою роль в достижении мира на востоке Украины. Я сам со из Луганской, по этносу я россиянин, по историческому происхождению ядовитского казак, поэтому понять что хотят мои земляки которые взяли в руки оружие на Луганщине и надо сказать профессионально воюют на стороне ЛНР ДНР наверное поняв их цели я смогу понять и свои дальнейшие действия. Естественно, кроме исполнения приказа, я офицер. Я исполняю приказ по новому командующему. Но я должен четко понимать, к какому результату мы должны прийти. Ни в коем случае не могу воспринимать эту войну как просто взаимное уничтожение людей, уничтожение инфраструктуры Донбасса. Поэтому еще раз я благодарю вас за вот эту инициативу. Сначала, я не скажу пока мирного диалога, а хотя бы определение целей двух воюющих сторон. Для меня пока моя цель абсолютно понятна. Есть целостность государства, есть статья 17 Конституции Украины, где четко сказано, что вооруженные силы Украины выступают гарантом целостности и недоторканности державы. И я воюю в данный момент как раз за досягнение территориальной целостности. Я выступаю за то, чтобы российские регулярные воинские формирования покинули территорию моей земли. После этого, безусловно, мы обратимся к противоположной стороне по прекращении боевых действий. Мы заявим о широкой амнистии, и мы будем искать возможности диалога. Те же вооруженные формирования, которые не примут наши законные условия, которые вытекают из Конституции Украины, они, безусловно, будут вооруженными силами Украины уничтожены это такая позиция, на которой я стою сейчас. Но эта позиция, она зависит от массы факторов. От, и первый этот фактор – понять, что хочет Россия на моей земле. Пока этого не понял, для чего она сюда пришла. И какие конечные цели она ставит. И насколько искренним был президент Путин, поставил свою подпись вместе с подписями всех четырех президентов, которые гарантировали выполнение миссии на Спасибо. Вы скажете.